не хочется, чтобы между двумя странами вот этот вот такой вот массовый конфликт, и вот это вот все раздувалось, вот, и чтобы это происходило из-за моей семьи. Мне бы хотелось узнать, что они, где они. Вот. Они — это Сергей и Юля? Да, да, да. Мне бы хотелось, вот, да, мне бы хотелось что от одной стороны, что от другой. И очень бы хотелось, чтобы, понимаете, ну, чтобы хоть какое-то сочувствие проявляли к тем, что мы-то все-таки, вот мать-то еще жива, понимаете. Но все равно сердце слабое, сахар высокий, соответственно, 90 лет. А она сейчас знает? Нет. Так и не сказали? Нет, нет. А Сергей часто звонил? Ну, раз в неделю, раз в 2 недели, да, стабильно. Но она знала, что если Сережа не звонит, значит, он либо в командировке, либо где. Ну, есть еще одна уловка, там можно сказать: ой, тут Сергей звонил, ты спала, мы поговорили, все, будить тебя не стали. Мы никогда его не винили, Сергея Викторовича. Вот он для нас родной человек. И в это, верить или не верить, понимаете, да, есть приговор суда. Как человек и гражданин, да, я должна принимать это. Вот. А как любящий человек, да, как член этой семьи, то есть как бы вот это, что это мой родной человек, естественно, я это не приемлю. Но на его семье это сказалось очень. Была даже такая фраза, что Юля очень хотела поменять фамилию. А шпион, а такой, вот все. Вот. И все же, каждый пытается бросить свой камушек. Вы думаете, когда-нибудь удастся вам узнать, что случилось? Мне нет. Моим детям, может быть. Мне нет.